В этом году детский оздоровительный лагерь «Огонек» принял детей в строгом соответствии с рекомендациями Роспотребнадзора. Но, несмотря на все ограничения, детям не было скучно. С ребятами работали профессиональные воспитатели и вожатые, окончившие специализированные курсы подготовки, так называемые школы вожатых. Также каждый воспитатель вел свой тематический кружок. После окончания летней оздоровительной кампании дети разъехались, а ремонт лагеря продолжился. Об этом рассказал директор структурного подразделения Светогорского политехнического колледжа Центра отдыха и оздоровления на базе лагеря «Огонек» Александр Ложников. По окончании сезона установлен новый забор по всему периметру лагеря. Стоимость этого забора порядка 2 миллионов. Средства выделил областной бюджет. И в настоящее время, несмотря на плохую погоду, ведется ремонт в 5-м корпусе. Снимается полностью покрытие, вытаскивается и изымается грунт для того, чтобы сделать отсыпку и последующую бетонирование и укладки линолеума. Станет хорошая погода, заново мы будем восстанавливать все корпуса, приводить их в соответствие к санитарным нормам, будем ремонтировать крыши, кровли, ну и так далее. При поддержке областного правительства на территории нашего лагеря планируется устройство футбольного поля для мини-футбола с искусственным покрытием, трибунами и освещением. Волейбольное поле, далее за ним, которое идет, точно так же с освещением и трибунами. И сзади нас находится баскетбольное поле, которое мы также планируем оборудовать.